не показывают свои лица, потому что они 26 числа сидели в зале. Вот, теперь вы реально патриотичный человек. Это начальник и его зама. Привлечение уголовной ответственности всех виновных, это заявил Владимир Нечипоренко. Я вам отвечаю, будет проведено следствие и все виновные, все виновные, несмотря с какой стороны не были, будут привлечены к уголовной ответственности. Ты не знаешь, кто вот этот такой фектр, блядь? Он залил газом наших пацанов. Стоял за, стоял за спинами милиции и залил их за спину, блядь, газом. Вот акварий в кепке. В белой так серой Это тот, он, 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 стоит. вот. Это Смотрите, по на это Покажите, это, Покажите его, ребят. Проявление есть на Народной Раде. Показывайте его. Слушайте, пожалуйста, внимательно. Я независимый репортер. Я выкладывал в Народной радио все записи. Бар, хабарники гуляли. І тому наш Тітті зауважив, що під час війни, коли ми збираємо 5-10 гривень на фронт на АТО, і коли він повертався з АТО, іменно по трасі Дніпропетровська, це 2 кілометри від цього кафе. Він заїхав глянути. Що ж трапилося? Там голодують, там води нема, хліба нема. А тут вони устрій сидять і красну ікру. Оце саме більше, що збентежило нашого, нашого керівника. Якщо це він сказав, вони відповіли тим, що взяли його і збили. Будет закончено полностью следствие, тогда тогда мы расскажем. И не только расскажем, но мы и покажем, потому что вся видеозапись изъята. Они пьяные рассказывали, они, блядь, брали вот так пацанов за ноги, блядь, двое растягивают ноги, третий бьет по яйцам. Блядь. И вот так хуярили их 6 часов. Блядь. Это Слушай, лакион, да, лакионов, блядь лично выдавливал моему шефу глаза. Что вы, придумал? что вы? Хотел милицию на нас направить? Кто вы такой? Объясните а? ваш поступок. Ты провокатор? Нет, я, sitem, а я не провокатор. А кто ты? Сын коня не Нет. Я вам сейчас объясню. Объясняй. У когда я был на да, днях, а... меня милиционер побили, потому Ря… что я ты... просто пьяный был на вокзале из-за этого. Так а это, не нет, а нет, это ты, голубок, с перегаром стоял в толпе? В смысле? Ты зачем сюда пришел с перегаром? Я увидел акции. Ты увидел акции? Я тебя сейчас сниму штаны и на гайкой всыплю, понял? тебе акция будет. Насекомая. Ты что, хотел дискредитировать самооборону и правый сектор? Придешь ко мне трезвый. Господа милиционеры, проверьте у него последние набранные номера. Они Давай,